Всем привет! Сегодня приготовим самый вкусный, нежный, пропитанный медовик. Классический рецепт: медовые коржи и сметанный крем. Попробуйте приготовить по данному рецепту. Получается очень высокий, красивый и вкусный тортик. Для начала нам нужно растопить в кастрюльке либо в сотейнике сахар, мед. Ставим на медленный огонь, добавляем сливочное масло и ждем, пока растопится сахар. Буквально пару минут, затем выключаем плиту и кладем пищевую соду. Тщательно перемешиваем и убираем в сторонку. Теперь в другую посуду кладем яйца, щепотку соли и перемешиваем венчиком. Затем сюда заливаем наш сахар с медом. Все тщательно перемешиваем и будем замешивать тесто. Добавляем муку постепенно. Сначала мешаем венчиком, либо силиконовой лопаткой, затем замешиваем руками. Тесто должно получиться мягким, слегка будет липнуть к рукам. Замешиваем на силиконовом коврике, либо на столе. Должно получиться вот такое вот тесто. Затем его нужно разделить на несколько частей. Я поделила на 8 равных частей. Можно разделить на 7 либо 6 равных частей. Зависит от диаметра вашего торта. Я готовила торт диаметром 18 сантиметров, чтобы получился высокий тортик. Поэтому делала небольшие коржи, 8 штук. Делим тесто на 8 частей, формируем кругляшки. Один кругляшок сразу же оставляем, остальные закрываем пищевой пленкой и убираем в холодильник. Раскатываем каждый кругляшок нужного диаметра. Можно сразу отправить в духовку выпекаться, затем вырезать его. Либо можно сразу вырезать и края также вместе выпекать, они у нас пойдут на крошку. Также не забудьте проколоть весь корж вилкой. Духовку разогреваем на 180 градусов. Коржи выпекаются очень быстро, около 5 минут, 4-5 минут. Пока один корж выпекается, быстренько раскатываем другой. Таким образом коржи очень быстро выпекаются. Вот, можно вот так выпечь, потом вырезать. Также имейте в виду, что коржи при выпечке немного уменьшаются в размере. Края у нас идут на крошку, чтобы обсыпать торт. Либо можно раскатать, вырезать, потом выпечь. Получаем вот такие 8 коржей. Теперь приготовим крем и можем собирать наш торт. Есть разные варианты крема. Сегодня я буду готовить крем из сметаны, сахарной пудры и с добавлением маскарпоне. Получается очень нежно, вкусно, сливочный вкус. Обязательно попробуйте такой вариант. Крем отлично держит форму, получается такой густой и отлично пропитывает коржи. Сметану лучше брать 30% и только что из холодильника, она должна быть охлажденная. Добавляем сахарную пудру, маскарпоне, сметану и взбиваем буквально 1-2 минутки миксером, просто чтобы не осталось крупных комочков крема. Получаем вот такой вот крем. Можем собирать наш торт. Для этого берем на подложку либо на тарелку немного крема, кладем первый корж, обильно смазываем его кремом, 2-3 столовые ложки. И собираем таким образом весь торт.
На самый последний корж также выкладываем крем. Бока торта тоже смазываем кремом. И сверху делаем обсыпку из остатков коржей. Все, больше ничем можно не украшать. Это классический вариант медовика. Получается он очень красивый и очень-очень вкусный. Обязательно отправляем торт в холодильник на несколько часов для пропитки. Чем больше, тем лучше. Лучше, конечно, оставить его на ночь в холодильнике. Вот таким образом крошкой покрываем торт, бока тоже. И отправляем в холодильник. Закрываем крышкой от коробки торта. Затем достаем наш тортик через несколько часов. Он у нас отлично пропитался. Можем его разрезать и подавать к столу. Давайте посмотрим, какой он у нас получился в разрезе. Торт очень мягкий, вкусный, ароматный, высокий получился. Посмотрите, какой он в разрезе красивый. Не забудьте поставить лайк и подписаться на мой канал. Будет много новых, интересных и вкусных рецептов. Всем спасибо за просмотр. Удачи на кухне. Всем пока.